Друзья, всем привет! Меня зовут Анатолий. Мы с Алексеем, с нашим оператором, ведем блог «Лесная кухня». И что на данный момент хотим вам показать. Ничего сложного в этом блюде нет. Может быть, оно одно из самых простых. Но это блюдо, скорее всего, моего детства, моего походного детства. В начале 90-х, когда я начинал заниматься туризмом, еще был совсем ребенком, в 3 классе, в пятом это классе было, мы начали ходить в поход с нашим классным руководителем. Ассортимент, конечно, блюд был довольно-таки скудный. Гречка, тушенка, макароны с тушенкой. И одно, наверное, из самых запоминающихся блюд, которые я попробовал в нашей молодости, это была картошка с тушенкой.